Сигнал GPS дважды мерцал, прежде чем направить конный трейлер по узкой грунтовой дороге в сельской Монтане. За рулем Фрэнк Майлз еще раз проверил свои документы о доставке, уверенный, что что-то не так. В адресе было написано «Ранчо Митубрук», но имущество, раскинувшееся перед ним, совсем не походило на высокопрофессиональное конное хозяйство, которое ему сказали ожидать. Вместо этого он увидел небольшой обветшалый центр терапевтической верховой езды с выцветшей вывеской, на которой было написано «Митубрук Хиллинг Стейблс». Несколько скромных загонщиков окружали переоборудованный сарай, и вдалеке пожилая женщина в испачканном грязью комбинезоне вела то, что казалось миниатюрным пони. «Ты что, издеваешься?» – пробормотал Фрэнк, останавливая свой грузовик рядом с сараем. Женщина, представившаяся Дороти Маллистер, 71 года, подошла с озадаченным выражением лица. Морщины на ее загорелом солнцем лице углубились. «Чем я могу вам помочь, молодой человек?» «У меня здесь доставка для ранчо Митубрук», — сказал Фрэнк, уже чувствуя ошибку. «Один мерин по имени Полуночный Вердикт. Премиум-класса конь для прыжков стоимостью примерно $200 тысяч, согласно этим документам». Глаза Дороти расширились за ее толстыми очками. «Сынок, я думаю, ты ошибся адресом. Это здесь, Митубрук Хиллинг Стейблс. Мы работаем с детьми со специальными потребностями. Красивое ранчо, которое ты ищешь, вероятно, находится в Митубрук Эстейтс, примерно в 40 милях к северу». Но босс Фрэнка был очень конкретен насчет доставки до наступления темноты, а солнце уже опускалось к горизонту. Кроме того, коробка передач его грузовика издавала тревожные звуки последние 50 миль. «Слушайте, мадам, я должен доставить этого коня на объект Митубрук в этом округе, и мои документы говорят, что это именно здесь. Как только я его выгружу, разбираться с деталями будет вашей проблемой, а не моей». Прежде чем Дороти смогла возразить, Фрэнк уже открывал дверь трейлера. «Я просто выполняю приказы. Вам нужно будет связаться с тем, кто его отправил». То, что вышло из этого трейлера, было самым великолепным конем, которого Дороти когда-либо видела вживую. Полуночный Вердикт был ростом 17 ладоней, потрясающий черный теплокровный конь с шерстью, блестящий, как полированный обсидиан. Его мускулистое телосложение и элегантное строение говорили о годах тщательного разведения и дорогостоящей подготовки. Но именно его глаза заставили дыхание Дороти перехватить. Они были не дикие и не живые, как можно было бы ожидать от чемпиона по прыжкам. Они были пусты, поражены, едва ли регистрировали новое окружение. «Боже помилуй», – прошептала Дороти, когда коня вели в временный загончик. Она могла видеть старые следы давления на его морде, где использовался жесткий мундштук, и язык его тела кричал об истощении, не от физического труда, а от чего-то более глубокого, от чего-то сломанного внутри. Фрэнк вручил ей толстый конверт с документами, прежде чем забраться обратно в свой грузовик. «Вся его документация здесь. Удачи, леди, она вам понадобится». Когда трейлер исчез по грунтовой дороге, Дороти оказалась одна с конем, стоившим больше, чем все ее хозяйство. Похоже, нас обоих сегодня ждало что-то неожиданное. Конь не реагировал на ее голос, просто стоял неподвижно, глядя в никуда. Прежде чем мы продолжим с того, что произошло дальше, если вам нравится эта история о втором шансе, пожалуйста, нажмите кнопку подписки и включите колокольчик уведомлений. Мы делимся невероятными историями о лошадях каждый день, и поверьте мне, вы не захотите пропустить, куда это все пойдет. Теперь вернемся к Дороти и великолепному коню, которого никто не хотел. Первым посетителем была внучка Дороти, Оливия, 28 лет, эрготерапевт, которая помогала проводить терапевтические программы на конюшне. Она приехала на следующее утро и остановилась как вкопанная, когда увидела полуночного Вердикта в загончике. «Бабушка Дороти, что это вообще такое? Теплокровный конь». «Это полуночный Вердикт», — ответила Дороти, прислонившись к перилам забора. «Его доставили сюда по ошибке вчера. Стоит больше, чем все это имущество, согласно его документам. Проблема в том, что его отвергли все, кто пытался с ним работать». Оливия прочитала документацию, и ее профессиональный взгляд заметил детали, которые Дороти пропустила. «Посмотри на эту временную шкалу. Его последние 3 владельца держали его менее 2 месяцев каждый. И посмотри на эти заметки о тренировке. Сопротивление стандартным методам обучения. Проявляет выученную беспомощность. Не проявляет интереса к прыжкам, несмотря на предыдущий успех. Что это означает на простом английском? Это означает, что кто-то сломал его волю.
Бабушка, вероятно, слишком сильно его давила, слишком рано, использовала жесткие методы, чтобы заставить его выступать. Теперь он полностью закрылся. Это как конское посттравматическое стрессовое расстройство. Дороти внимательно наблюдала за конем. За 50 лет работы с животными она видела это раньше, хотя никогда у такого дорогого животного. Полуночный вердикт был не опасен и не агрессивен, он просто исчез, физически присутствуя, но умственно отсутствуя. «Компания по перевозке трейлеров должна позвонить мне сегодня, чтобы забрать его и отвезти в нужное место», – тихо сказала Дороти. «Но часть меня интересует, может ли эта ошибка быть предназначена?» К полудню ситуация стала яснее. Правильный Meadowbrook Estates ожидал совсем другого коня, молодого жеребца для своей программы разведения. Фактическое назначение полуночного вердикта было частному покупателю в Калифорнии, но этот покупатель только что объявил о банкротстве. Нынешний владелец коня, богатый инвестор по имени Стерлинг Мур, был недоступен в деловой поездке за границей. «И так в основном, — сказала Оливия после дюжины телефонных звонков, — никто не знает, что с ним делать, и никто не спешит его требовать. Тогда он остается здесь пока», — решила Дороти. «По крайней мере, пока кто-нибудь не разберется, куда он должен идти». Тем вечером произошло что-то неожиданное. Один из учеников терапии Дороти, 9-летний мальчик по имени Уэсли, у которого был аутизм и который редко говорил, вырвался из своего обычного распорядка и прошел прямо к загонщику полуночного вердикта. Прежде чем кто-либо мог его остановить, Уэсли пролез через перила забора и стоял прямо перед огромным конем. Сердце Дороти прыгнуло в горло. Конь такого размера мог серьезно ранить ребенка, особенно того, кто может неправильно читать предупреждающие сигналы. Но когда она поспешила туда, она увидела что-то, что заставило ее замереть. Полуночный вердикт опустил свою огромную голову до уровня лица Уэсли. Мальчик протянул одну маленькую руку и положил ее на нос коня. Никто не двигался. Они просто стояли там. Два существа, которые в основном жили в своих собственных мирах, каким-то образом найдя момент идеального соединения. «Не двигайся», – прошептала Оливия рядом с Дороти. «Просто смотри». 5 минут мальчик и конь стояли вместе в полной тишине. Затем Уэсли заговорил. Его голос был чистым и сильным, как редко бывает, по словам его учителя. «Ты грустный. Я тоже иногда грущу, но здесь хорошо». Когда Уэсли наконец прошел обратно через забор, он улыбался. Что-то, по словам его матери, он делал все реже и реже в последнее время. Полуночный вердикт смотрел ему вслед, и впервые с момента прибытия в его глазах было что-то, кроме пустоты. Просто мерцание, но оно было там. «Ты видела это?» – дышала Дороти. Оливия медленно кивнула. Ее клиническая подготовка боролась с тем, что она только что стала свидетельницей. «Бабушка, я думаю, что этот конь только что узнал родственную душу». Той ночью Дороти приняла решение, которое изменит все. Она позвонила по номеру на документах полуночного вердикта и оставила сообщение для Стерлинга Мура. «Мистер Мур, это Дороти Маллистер из Meadowbrook Healing Stables. Ваш конь был доставлен нам по ошибке, но я хотела бы предложить что-то. Позвольте ему остаться здесь на время. Без затрат для вас. Я думаю, ему может понадобиться то, что мы здесь делаем. И я думаю, что нашим детям он тоже может понадобиться. Позвоните мне, когда получите это сообщение». Ответ пришел через 3 дня. Не от самого Мура, а от его помощницы, женщины по имени Патриция, которая звучала измученной. Мистер Мур говорит, если вы хотите временно оставить коня, это нормально. Он пытается решить, продать ли его или отправить на ферму для отставки. Конь застрахован, и все расходы на его содержание покрыты через траст. Просто не позволяйте ничему с ним случиться, и мы разберемся с деталями, когда мистер Мур вернется из Азии в следующем месяце. «Итак, в основном, — сказала Оливия, когда Дороти пересказала разговор, — мы бесплатная служба присмотра за конями для миллиардера. Или, — возразила Дороти, — нам дан месяц, чтобы помочь исцелить коня, которого все остальные оставили». Трансформация произошла не за одну ночь. Первую неделю полуночный вердикт оставался отключенным, проходя через мотивы еды и питья, но не проявляя интереса ни к чему вокруг.
Дороти не пыталась ездить на нем или работать с ним. Она просто позволила ему существовать. Проводя час каждое утро, сидя на ведре за пределами его стойла, разговаривая с ним ни о чем конкретном. «Знаешь, я потеряла своего мужа 15 лет назад», — сказала она коню одним утром. «Все говорили, что я должна продать это место, переехать в город, отдохнуть. Но исцеление — это не об отдыхе. Это о поиске чего-то, ради чего стоит приходить каждый день. Я думаю, может быть, ты забыл, как это ощущается». Прорыв произошел на второй неделе, когда мать Уэсли привела его на обычный сеанс терапии. Мальчик сразу же попросил увидеть грустного коня, и Дороти, вопреки своему лучшему суждению, позволила ему провести время в загончике, пока она наблюдала снаружи забора. Уэсли не пытался ездить на полуночном вердикте или надевать на него недоуздок. Он просто сидел в траве рядом и рисовал картинки в блокноте, время от времени разговаривая с конем о своих рисунках. Медленно, в течение часа, конь приблизился, пока не стоял прямо над мальчиком, обеспечивая тень от монтанского солнца. «Ему ты нравишься», — сказал Уэсли деловито. «Ты должен остаться здесь навсегда». Что-то изменилось в тот момент. Дороти не могла объяснить это научно, не могла указать на конкретные изменения поведения, но она могла это почувствовать. Конь начинал просыпаться от кошмара, который его поглотил. К третьей неделе другие дети просили встретиться с полуночным вердиктом. Дороти установила строгие правила. Никаких резких движений, никаких громких звуков, всегда под присмотром, но она позволила короткие взаимодействия. Девочка с церебральным параличом, которая боролась с уверенностью, сидела рядом с ним и читала вслух из своей любимой книги. Подросток с тяжелой тревожностью расчесывал его гриву 20 минут в сосредоточенной тишине. Мальчик с синдромом Дауна научил его играть в игру, которая включала касание разноцветных конусов его носом. Ничего из этого не было традиционной тренировкой лошадей. Не было упражнений на прыжки, нет целей производительности, никакого давления быть чем-то иным, чем просто присутствовать. И каким-то образом это отсутствие давления было именно тем, что нужно было полуночному вердикту. Оливия документировала все с тщательными заметками и видео. Ее профессиональный интерес был пробужден тем, что она была свидетельницей. «Бабушка, это замечательно. Он взаимодействует с этими детьми так, как, по сообщениям, он не взаимодействовал с опытными тренерами. Я думаю, ключ в том, что у детей нет повестки дня. Они не пытаются заставить его что-то делать. Они просто с ним. Может быть, это то, что ему нужно было все это время», — сказала Дороти. «Кто-то, кто хотел его общества больше, чем его производительности». На утро 28-го дня Дороти пришла в сарай и обнаружила, что полуночный вердикт делает что-то, чего она не видела с момента его прибытия. Он играл, слегка вставая на дыбы, тряся головой, рысью кружа по своему загончику с энергией, которая выглядела почти как радость. Когда он увидел Дороти, он прямо подошел к забору и толкнул ее плечо своим носом. «Ну, доброе утро и тебе». Дороти засмеялась, слезы неожиданно щипали ее глаза. «Добро пожаловать обратно, красивый мальчик». Тем же днем Стерлинг Мур наконец позвонил лично. Его голос был четким, деловым. «Мисс Маллистер, я понимаю, что мой конь остается на вашем объекте. Я отправлю трейлер, чтобы забрать его на следующей неделе. Я нашел ферму для отставки в Виргинии, которая его возьмет». Сердце Дороти упало. «Мистер Мур, я знаю, что это ваш конь, и вы можете делать с ним что хотите, но мне нужно вам что-то сказать. Полуночный вердикт возвращается к жизни здесь. Он связывается с нашими учениками терапии так, как я никогда раньше не видела. Пожалуйста, просто приезжайте в гости, прежде чем принять окончательное решение. Посмотрите, что здесь происходит». Была долгая пауза. «Мисс Маллистер, этот конь стоит $200 000 и не может даже делать единственное, для чего он был выведен и обучен. Я не вижу, как игра с инвалидными детьми – это хорошее использование потенциала премиум-класса теплокровного коня». Слова ранили, но Дороти сохранила спокойный голос. «С уважением, сэр, я думаю, вы измеряете неправильный вид потенциала». Стерлинг Мур все же приехал в гости.
приехав 5 дней спустя на «Мерседесе», который выглядел абсурдно неуместно рядом с ржавым пикапом Дороти. Он был именно тем, чего ожидала Дороти. Мужчина середины 50-х. Дорогие костюмы слегка расстегнуты для сельской обстановки. Человек, привыкший к тому, что все было количественно и оптимизировано. «Буду честен, мисс Маллистер», — сказал он, осматривая скромное хозяйство. «Я не уверен, что я должен здесь видеть». «Просто смотри», — просто сказала Дороти, ведя его на арену верховой езды, где Оливия проводила сеанс терапии. 6 детей были на арене в возрасте от 7 до 14 лет, каждый с разными проблемами. Уэсли был там вместе с девочкой с церебральным параличом, тревожным подростком и 3 другими. И в центре всех них был полуночный вердикт. Без седла или уздечки, просто в простом недоузде. То, что Мур стал свидетельницей в течение следующего часа, противоречило всем его предположениям о лошадях и их назначении. Дети не ездили. Они просто двигались с конем, играя в сложные игры, следование за лидером, устанавливая полосы препятствий для него, чтобы пройти, даже заставляя его стоять совершенно неподвижно, пока не делали упражнения на растяжку под его животом. Но что больше всего поразило Муру, так это поведение коня. Полуночный вердикт был внимателен, вовлечен, даже игрив. Когда Уэсли случайно уронил мяч, конь подобрал его зубами и вернул. Когда девочка с церебральным параличом боролась, чтобы достичь разноцветного конуса, конь приблизил его к ней своим носом. Это не были обученные поведения, это были спонтанные акты сотрудничества и связи. «Это невозможно», — пробормотал Мур. «Этот конь даже не шел на поводу без паники, когда я купил его 6 месяцев назад. Это потому, что все пытались сделать из него то, чем он не является», — тихо сказала Дороти. «Иногда самое ценное, что ты можешь сделать, это позволить кому-то быть именно тем, кто он есть». После сеанса Мур попросил увидеть полуночный вердикт наедине. Дороти наблюдала издалека, пока бизнесмен вошел в загон. Вероятно, это был первый раз, когда он был так близко к коню с момента его покупки. «Мне сказали, что ты теперь другое животное», — сказал Мур, его голос лишился прежней уверенности. Полуночный вердикт спокойно изучал его, не проявляя ни тревоги, ни того поведения отключения, которое было раньше. Затем конь сделал что-то, что заставило дыхание Мура замереть. Он шагнул вперед и положил голову на грудь мужчине. Тот же жест доверия, который он показывал детям. Дороти наблюдала, как выражение лица Мура изменилось. Видела точный момент, когда конь перестал быть финансовым активом и стал живым существом с потребностями и чувствами. Когда Мур вышел из загона через 10 минут, его дорогая рубашка была покрыта конским волосом и грязью. «Мисс Маллистер, мне нужно вас о чем-то спросить. Если бы я пожертвовал полуночного вердикта вашему учреждению, смогли бы вы ухаживать за ним долгосрочно?» Сердце Дороти подскочило, но она сохранила ровный голос. «Мистер Мур, при всем уважении, мы едва сводим концы с концами. Я не могу позволить себе кормить коня, который ест премиум зерно, и я уж точно не могу позволить себе его медицинское обслуживание или страховку. А что, если я создам траст специально для его ухода, достаточный, чтобы покрыть все его расходы на всю оставшуюся жизнь, плюс стипендию для поддержки деятельности вашего учреждения? Почему бы вам это делать?» Мур посмотрел обратно на загон, где полуночный вердикт теперь взаимодействовал с Уэсли, которому разрешили остаться допоздна. «Потому что я только что видел коня стоимостью $200 000, который сделал что-то стоящее намного больше, чем победа в соревнованиях. Он дал этим детям уверенность, связь и радость. Это не неудачная инвестиция, это успешная трансформация. Я просто измерял неправильный вид успеха». Оформление документов заняло 3 недели, но к середине сентября полуночный вердикт официально принадлежал Метубрукским исцеляющим конюшням. Траст, который создал Мур, покрывал все расходы на уход за конем, плюс дополнительно $50 000 в год для поддержки программ учреждения. Но настоящее чудо было не в деньгах. Это было наблюдение за конем, который был объявлен бесполезным, нашедшим свое истинное призвание. Полуночный вердикт стал краеугольным камнем программы терапии Дороти. Он работал с десятками детей в течение следующих месяцев,
Он, казалось, имел врожденную способность чувствовать, каким детям нужна нежная игривость, каким нужна тихая компания, а каким нужно сильное, стабильное присутствие, на которое можно опереться. Уэсли, который был первым, кто связался с конем, начал говорить более регулярно в других окружениях. Его учителя сообщили об улучшении социального взаимодействия и эмоциональной регуляции. Его мать сказала Дороти со слезами, что Уэсли спал в своей кровати впервые за месяцы, потому что он чувствовал себя в безопасности, как с грустным конем, который стал счастливым. Другие дети показали аналогичный прогресс. Подросток с тревожностью сообщил о меньшем количестве панических атак. Девочка с церебральным параличом обрела уверенность в своих физических способностях. Родители начали рассказывать Дороти, что их дети постоянно говорят о полуночном вердикте, используя время с ним как мотивацию для выполнения сложных упражнений терапии. «Похоже, он знает ровно то, что нужно каждому ребенку», заметила Оливия во время одного из их брифингов. «Мы начинаем получать направления от терапевтов из 3 округов. Стерлинг Мур посетил еще 2 раза в том году. Один раз приведя свою собственную дочь-подростка, которая боролась с депрессией. Наблюдение за тем, как она провела 2 часа, просто сидя с полуночным вердиктом, наконец открывая свои чувства, казалось, что-то изменило в нем. Я купил этого коня, чтобы выиграть соревнования и увеличить мой инвестиционный портфель», сказал он Дороти при его последнем визите. «Вместо этого он научил меня, что стоимость не измеряется лентами и трофеями. Спасибо, что увидели, что ему действительно было нужно». Когда монтанская зима покрасила пейзаж в белый цвет, Дороти часто находила себя стоящей у забора загона, наблюдая, как полуночный вердикт взаимодействует с другими терапевтическими конями. Впалый, сломленный животное, которое прибыло по ошибке, полностью исчезло. На его месте был конь, который подходил к каждому дню с любопытством и целью, который, казалось, понимал, что его работа была не в том, чтобы прыгать идеально или выступать безупречно, а просто показаться и быть рядом для детей, которые нуждались в нем. «Знаешь, что самое прекрасное?» — сказала Дороти Оливии одним вечером, пока они наблюдали, как Уэсли учит полуночного вердикта новой игре. Все думали, что он был отправлен на неправильную ферму. Водитель доставки, люди, ожидавшие его где-то еще, вероятно, даже сам конь. Но, глядя на него сейчас, я не думаю, что была какая-то ошибка. Я думаю, что он был доставлен ровно туда, где ему было суждено быть. Иногда неправильный адрес оказывается самым правильным местом в мире. История о том, как премиум-конь для выездки нашел свое предназначение в небольшом терапевтическом центре, распространилась по конному сообществу и за его пределами. Дороти получала звонки от репортеров, тренеров по лошадям, даже от других терапевтических программ, спрашивающих о ее методах. Но не было никакого секретного метода, никакой революционной техники. Была просто терпение, принятие и понимание того, что каждый конь, как и каждый человек, имеет ценность, выходящую за рамки того, что они могут производить или выполнять. Полуночный вердикт был отвергнут 3 раза, назван сломанным и бесполезным. Он был отправлен на неправильную ферму по ошибке, и в этой ошибке он нашел ровно то, что искал все это время. Не место, которое его исправит или заставит, а место, которое просто позволит ему быть самим собой. И, будучи самим собой, он открыл предназначение более значимое, чем любая победа на выставке когда-либо могла бы быть. Если эта история тронула ваше сердце, пожалуйста, найдите момент, чтобы подписаться на наш канал и поделиться этим видео с кем-то, кто нуждается в услышании о втором шансе. Каждый день мы приносим вам истории, которые напоминают нам, почему лошади такие невероятные целители и учителя. Нажмите кнопку лайка, если вы верите, что каждый конь заслуживает найти свое истинное предназначение, и оставьте комментарий, рассказав нам о коне, который изменил вашу жизнь. Помните, иногда самые большие ошибки приводят к самым прекрасным благословениям. Увидимся в следующий раз.